я оператор. Сегодня мы будем рвать капитошку. Да, вот сегодня мы вот так вот. Знаете? Сейчас. Пацаны, раньше времени не Я рвите. сделаю. Что это было? О май гаш! Замес! Ай, смотрите, как красиво, как будто снег упал. Давайте еще одну. Одну? А у тебя есть? Да. Давай. Очень красиво, и вот что от этой капитошки осталось. Еще есть. Уи. А вот еще есть одна, но оранжевая. это моя. Почему? Почему это твоя? Потому что я за нее заплачу. Заплачу. Поплачу за нее. Вот наш оператор на сегодня. Всем пока. Он долба!